Я приветствую вас, дорогие друзья, Омар Хайям, Рубаяты. Как надрывался на заре петух, он видел ясно, звезд огонь потух, и ночь, как жизнь твоя, прошла напрасно, а ты проспал и знать не знаешь, глух. Сказала рыба, скоро ли поплывем, в Арыке жутко, тесный водоем. Вот как зажарят нас, сказала утка, так все равно. Хоть море будь кругом. Из края в край мы к смерти держим путь. Из края смерти нам не повернуть. Смотри же, в здешнем караван-сарае своей любви случайно не забудь. Где вы, друзья, где вольный ваш припев? Еще вчера за столик наш присев, беспечные, вы бражничали с нами и прилегли от жизни, охмелев. Омар Хайям.